Итак, добрый день, друзья! Вы на канале Александра Поддубного. Я с вами. Голос за кадром, как обычно. Пойдет речь сегодня о шинах. Я вот, правда, не знаю, камера передаст, нет названия шины. Ну, короче, это Рассава. Рассава вот такая на шипах, зимняя. И о чем бы я хотел с вами поговорить, что не покупайте такую резину. Почему, расскажу позже. Вот смотрите, как по такой дороге, по снегу, то это нормально. Как только ты на асфальт выезжаешь, гул стоит беспощадный. Ну, такая погода, но она редкая. Поэтому, если и брать, то брать липучку. Ну ладно, сейчас поедем, и я вам покажу. Так. Ну и вот, друзья, вот по такой дороге ехать просто отлично, просто приятно, не вопрос, да, согласен, но по асфальту ехать вообще невозможно. По такой дороге класс, машину держит отлично и все отлично, но по асфальту так гудит, но в нашем регионе это так редко, допустим, такая погода, это ну максимум 2-3 недели. Вот из-за этого мучаться на шипах. Я имел в виду к тому, что на шипах ехать вообще невозможно по асфальту. Гул в машине стоит. Вот по снегу класс. Гула нет вообще. Красота. А по асфальту гул. Вот, друзья, у нас все растаяло. И теперь я хочу показать вам, как эта резина ведет себя на асфальте. В смысле акустики. Ничего не хочу сказать против этой резины, когда снег и гололед, выручала много раз. Да, цена на нее не особо большая. Но, ребят, по трассе ехать вообще нереально. Такое ощущение, что ты на взлет идешь. Так гудит. Ребят, пожалуйста, напишите в комментариях, у всех так? Или это только именно этой модели резина так гудит? Поэтому я не знаю. В принципе, резина нравилась, да. Но вот эти шумы, акустика, это, блин, что-то с чем-то. Поэтому сейчас я тронусь. Не знаю, как передаст или не передаст камера звуки, которые слышу я, когда я еду. Но я постараюсь. Тут не трасса, конечно, но до 60 разгоню. Я думаю, вы все услышите сами. Да, ребят, кстати, камера чуть-чуть будет труситься, я так думаю. В плане того, что я буду держать ее в руках. Хотя тут и есть стабилизация в этой камере. Но, наверное, такие колебания она не стабилизирует. Поэтому сильно не обессудьте. Сейчас я чуть оттает стекло и выключу печку, и будет все слышно. Так, ну вот, друзья, давайте будем пробовать. Постараюсь по-быстрому разогнаться. И пустить ее накатом. Ну вот уже слышно, что она так гудит, что, блин, ну сейчас еще с ней разгонюсь, машина мешала. Ну я не знаю, слышно вам, не слышно. Вот сейчас накат пущу. Прям вой прям такой, ну как, терпимо, конечно, но для иномарки, по-моему, это не столь, ну как бы дискомфортно себя чувствуешь. Вот, поэтому, ребят, на этом я буду заканчивать видосик. Сейчас я в гараж доеду и мы закончим.
Так, ну вот, друзья, прибыл я на место. Я не знаю, конечно, передаст камера вам или не передаст этот гул. Но можете мне поверить, на трассе это вообще дискомфортно, просто не передать. Поэтому оставляйте свои комментарии, с удовольствием прочитаю ваше мнение. Вот хотел поделиться с вами такой непонятной информацией об этой фирме резины. Кому понравилось, подписывайтесь. Ну и до новых встреч.